Сегодня ровно год, как с нами нет Лены Семашко. Она ушла. Неожиданно. Совершенно неожиданно. Вспомним ее. Это был чудесный человек. Друзья уходят как-то... Даже сложно подобрать слова. Неожиданно рано. Мы же совсем недавно в хорошей компании пили «Машину времени» и говорили, нужно чаще встречаться. Кто бы мог подумать, что это была последняя встреча с Леной Семашко. Тебе можно было позвонить, поговорить, обсудить. И твой оптимизм, а порой и легкий пофигизм давал добрые советы. И вот теперь позвонить уже нельзя. Точнее, можно, но ты не ответишь. Рано, Ленка. Очень рано. Я понимаю, туда забирают лучших, и у нас никто не спрашивает, но тяжело жить без светлых людей. Тяжело. И чем старше становишься, тем лучше это понимаешь. Новых не заводишь, а старые уходят. Да, остаются воспоминания. Твои новости культуры, твои новости ЧС, твои рассказы, твои роли в театре. Сумасшедшие идеи. А сколько ты еще не успела сделать? Очень жаль. И прости, что не успели помочь. Друзья уходят. Как это? Невзначай. Друзья уходят в прошлое, как в зависть. И мы смеемся с новыми друзьями, а старых вспоминаем. По ночам, а старых вспоминаем по ночам, а мы во сне зовем их, как в бреду, асфальты топчем юные и упругие, и на прощание стискиваем руки, и руки обещают нам приду, и руки обещают нам приду. Они врастают, тают в синеву, а мы во сне так верим им, так верим. Но наяву распахнутые двери и гарь утраты тоже наяву, и боль утраты тоже наяву. Но не прервать связующую нить, она дрожит во мне и не сдается. Друзья уходят, кто же остается? Друзья уходят, кем их заменить? Друзья уходят, кем их заменить? Друзья уходят, как-то невзначай. Друзья уходят в прошлое, как в заметь. И мы смеемся с новыми друзьями, а старых вспоминаем по ночам. А старых вспоминаем по ночам.